Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Проспект Славы. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни. Станция Проспект Славы. Следующая станция Международная. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Международная. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам. Станция Международная. Следующая станция Бухарестская. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. При нахождении в вагоне снимайте рюкзаки.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Бухарестская. Станция Бухарестская. Следующая станция Волковская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Волковская. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни. Станция Волковская. Следующая станция Обводный канал. Выход к автовокзалу. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Обводный канал. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам.
Станция «Обводный канал». Выход к автовокзалу. Следующая станция Звенигородская. Переход на станцию Пушкинская, линию 1. Выход к Витебскому вокзалу. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Звенигородская. Станция Звенигородская. Переход на линию 1. Выход к Витебскому вокзалу. Следующая станция Садовая. Переход на станцию Стенная площадь, линию 2. И станцию Спасская, линию 4. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Садовая.
станция Садовая. Переход на линию 2 и линию 4. Следующая станция Адмиралтейская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Адмиралтейская. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. При нахождении в вагоне снимайте рюкзаки. Станция Адмиралтейская. Следующая станция Спортивная. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Спортивная. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни. Станция Спортивная. Следующая станция Чкаловская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Чкаловская. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам. Станция Чкаловская. Следующая станция Крестовский остров. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Крестовский остров. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. При нахождении в вагоне снимайте рюкзаки.
Станция Крестовский остров. Следующая станция Старая деревня. Выход к железнодорожной платформе Старая деревня. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Старая деревня. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни. Станция Старая деревня. Выход к железнодорожной платформе Старая деревня. Следующая станция Комендантский проспект. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Комендантский проспект. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам. Поезд прибыл на конечную станцию Комендантский проспект.
Уважаемые пассажиры, будьте внимательны. Следите за сохранностью своих вещей и документов. Не оставляйте их без присмотра. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция «Старая деревня». Выход к железнодорожной платформе «Старая деревня». Информатор лагает. Да, что-то информатор лагает. Блин. Блин, он всегда что ли лагает. Ну такой уж и фиолетовый балтиец, оказывается.
станция Старая деревня. Выход к железнодорожной платформе Старая деревня. Следующая станция Крестовский остров. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Крестовский остров. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. При нахождении в вагоне снимайте рюкзаки. Станция Крестовский остров. Следующая станция Чкаловская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Чкаловская. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам. Это на Садовую, не? Ну, до Звенигородской. Ну, возможно, на обводный канал. А я хотел за синим, я поеду на Садовую, короче. Хорошо.
Станция Чкаловская. Следующая станция Спортивная. Спортивный выход на правую сторону. Ну да, да, да. Да, он забыл сказать этот, информатор. Да, информатор тупит. А вентиляция вообще работает, не? Чё? Вентиляция работает, не? Вентиляция? Вот, да, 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 не? Нет. Я даже не слышу, как он работает. Осторожно. Как будто не Двери настроен. закрываются. Не, я чувствую, да, вентиляция работает. Спортивная. Но я не знаю. Уважаемые пассажиры, из избежания травм держитесь за поручни. Что? Он сказал направо, сказал. А, все. Здесь тоже насекомые дорогостоящие. Станция Спортивная. Выход на правую сторону. Следующая станция Адмиралтейская. А я успею, интересно? Блин, если не успею на своем месте сесть. Не знаю. Интересно. Вряд ли, не успеешь. Ну да. Печаль. Они уже на последний круг Двери идут. закрываются. Следующая станция Адмиралтейская. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. При нахождении в вагоне снимайте рюкзаки. Не работает все. Пипец. Называется Новый Балтиец, называется. Да. 9 февраля он первый день на линию вышел и сразу ломается. Что за дичь? Ну это да. Ничего, я не поеду. А может там еще синий Балтиец, нет? Я не знаю. Я что-то даже. Только первый вышел и третий. А второй тоже вроде бы. Второй нет. Нет. Нет, больше, нет? Станция Адмиралтейская. Следующая станция Садовая. Переход на станцию Сенная площадь, линию 2. И станцию Спасская, линию 4. Эхо голос, блин. Ага. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Садовая. Станция Садовая. Переход на линию 2 и линию 4. Следующая станция Звенигородская. Переход на станцию Пушкинская, линию 1. Выход к Витебскому вокзалу. А пойдем на последний вагон, нет? Не, не успеем. Давай
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Звенигородская. Каждую комнату, да? Это кому нужно? Все, давай, а просто она сейчас уедет на гастроли, а я завтра спокойно все это передам, хорошо? Ну отлично. Станция Звенигородская. Переход на линию 1. Выход к Витебскому вокзалу. Следующая станция Обводный канал. Выход к автовокзалу. Если даже успею всех баутистов снять, вроде, все знаешь, я тебе скажу тему, на тему видел. Разноцветные баутисты, Осторожно. знаешь, как? Двери Ага, закрываются. разноцветный, красный, Следующая коричневый, станция синий и Обводный фиолетовый. канал. Вот, я это видео и хочу сделать. Не знаю, я все кадры снял или нет, вроде фиолетовый и все снял. Ага. Стеклянную панели снял вроде. Да, первый Балтист только на 6-й линии будет. Ну иногда. Из-за поломок коричневых болтов. Да. Вот тут тише, чем наверное, вообще Ага. громче. Так, нормально. Ну да. Станция Обводный канал. Да. Выход к автовокзалу. Следующая станция Волковская. Я не знаю, до Шушар я не знаю. Вроде на Дунаевской. Мгм. Осторожно, двери закрываются. Я не знаю. Следующая станция Волковская. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни. Станция Волковская. Следующая станция Бухарестская.